Ну, с положительного результата всегда хорошо начинать. Но сегодня так немножко чувствовалась такая вот предстартовая лихорадка, старт-чемпионата. Много появилось людей, которые первый раз играют за дубль. И такое волнение было. И особенно по первому тайму нервозность и в контроле мяча. В завершительной стадии была немножко такая нервозность. Но второй тайм более-менее уже так бы втянулись в игру, вбежались в игру, почувствовали ритм игры и проигрывая 2-0 вырвали игру, выиграли 3-2, очень хорошо сыграли замены, то есть те игроки, которые вышли и попов, Булеца, Казаков, Русин, Кравченко, они усилили наш потенциал в игре и так достойно выиграли игру. Сегодня имея вот отдать конечно должное команде Черноморец, то есть они сегодня очень организованно, достойно против нас оборонялись и хорошо использовали контратаки. У них это практически получалось. То есть наши недостатки в этом отношении были мы медленно на сегодняшний момент по первой игре, медленно немножко переключаемся от атаки на оборону. И сегодня те игроки, которые были в Ю 19 и перешли в Ю 21, сегодня немножко уровень и требования для игры в Ю-21 немножко возросли. Играя контрольные матчи, это какое-то было недопонимание. То есть говорили, требовали. Сегодня первая игра. Они уже ощутили эти требования для Ю-21. То есть проявлять постоянно ту агрессию, ту активность не только в атаке, но еще и в обороне. Сегодня вот два пропущенных мяча это привели. Может быть, первый, мы где-то сомневаемся там воле случая, ну, а второй мяч пропустили контратаку, дали возможность игроку все сделать на футбольном поле, и он нам забил гол. Есть, но, опять же, повторюсь, почувствовав игру, почувствовав ту уверенность, тот ритм игры за дублирующий состав, ребята за 20, минут, за 20 минут забили три мяча, побежали, имели возможность, были еще моменты для взятия ворот но это это радует это радует что они начинают переключаться переключаться в первую очередь должны переключиться в себе в голове, что требования по отношению к ним возросли. сегодня они под пристальным вниманием александра николаевича хаскевича постоянный разговор, постоянный диалог как тот как тот как тот футболист То есть работа вроде бы и та же, но сегодня есть определенное должно быть определенное улучшение. Улучшение и в качестве игры, улучшение к требованиям и в тренировочном процессе, и в играх. Я опять же повторю, что сегодня команда «Черноморец» очень организованно действовала в обороне. В обороне, то есть они да, не давали возможности нам практически ничего делать, то есть комбинировать в районе штрафной площади, где вот как раз и должны были проявляться индивидуальные способности каждого игрока, что в итоге и привело, то есть и Русин забил гол, индивидуальная возможность, убежал, решил исход. Богдан Леднев выскочил на фланге в один в один, обыграл, в дальний угол положил. То есть вот эти моменты, эти моменты при таких играх очень важны. Но опять же повторюсь, что они должны на сегодняшний момент переосмыслить, завоевать что-то это хорошо, а еще нужно это удержать и отстоять.